Приобрел я оригинальные тормозные колодки. Вот приехал в гибрид-сервис на замену. Ну, надеюсь, скрип удастся победить. Ну вот я и поменял колодки на оригинальные. Как видно по фотографиям, что оригинальные почти без износа, что новые мои, которые до этого ставил, почти без износа. По высоте видно. Ну, первое впечатление, тормозить стало не так резко, как на тех колодках, как стояли. Те жестко так схватывались, а мягенько. И звук полностью пропал. Но вот сейчас еду, тестирую, специально где-то подгазовываю, где-то притормаживаю, там то резко, то плавно. Пытаюсь их нагреть, я не знаю, или что там, подразработать их. Пока что все окей. Сейчас попробую на стоянке еще поиграть с педалем тормоза. Не могу поверить своему счастью. По-моему, реально звук пропал. Вот даже сейчас тестирую. Да, звук пропал полностью. Неужели я его смог победить? Подводя итог, могу сказать, что на оригинальных колодках не такое жесткое схватывание, нет такого жесткого рывка, так, чтобы схватилось. Видимо, как раз вот эта мягкость и как раз и дает того, что нет никаких посторонних звуков. А когда вот колодки непонятно какие, ну как непонятно какие, корейские, да, там с какими-то вкраплением меди там, чтобы они не грелись, чтобы хорошо тормозили, чтобы износ у них был минимальный. Ну вот, пожалуйста. В помойку гадину.